Я по далеких. Он свят, он чист, как белые снега. Моя душа страдает от порога, а смелись на святость спасать. О нет, мне не в святом я не имею части, я грешница и рождена в грехах. Весу семьи, мне ушли страсти. Нет страха в нем, меня держат страх. Он терпелив, во мне терпение крохи, Дарит огонью в сердце лед, Дарит он радость, я печаль и вздохи, Он отзмёр, и не мне недоступен взлет. Прощает он, прощать я не умею, Он милостью богат, я не щедра, Зло побеждает он, а я радею. Он свет царит, это жду утра. Он крутит и смирен, мне гордость ближе, Послушан он и непокорно я, чем выше мой Спаситель, тем я ниже. Его зовут Любовь, но не меня. Принадлежит Иисусу совершенство. Он соткан из любви и доброты. И кажется, мне не достичь блаженства, небесной святости и чистоты. Не раз встал, пыталась я стать совершенной. И по ступенькам, поднимаясь ввысь, но шаг один и снова в плоти тленной, терпела крах и скатывалась вниз. Увы, старания Измучившись, я падала без сил И оставалась нищей, жалкой, грешной. А он съел как солнце, Божий сын. Я думала, что он не недосягаем, Но Бог открыл мне слово о кресте И вспыхнула вдруг ярче весь благая О силе и богатстве во кресте. Сказал Иисус пред смертью совершилась, И под крестом подведена черта Голубевский крест, спасение и милость и жизни христианских полнота. Когда страдал Иисус в отдельных узах, Бог Сына Своего мой грех пожил. Он смертью наказал меня в Иисусе, и вместо с Иисусом воскресил. И более не только стал, не только спас, прощая, но посадил с крестом на небесах, что вера в невеста ее желая, а вера совершает чудеса. Чтоб я могла поверить, верить, сказать то, что апостол произнес о таинстве Великом, сокровенном. Живу не я, живет во мне Христос. На детях Божьих царственные желания, святым народом их назвал Господь, на душах положил день покаяния, печать и вес, что побеждал дух и плоть. Спасен, спасенных Иисуса сердце бьется, спасен, способное любить и сострадать. И тайна это каждому дается. Иисус, и праведность Моя, и святость, Моя надежда и Моя любовь, Мой свет, Мой мир, тепло Мое и радость, защита от врага и Мой покров, я часть Христа, дитя Его земное, закроюсь с Нем я днем или ночи, чтоб не случилось, Он во мне со мной. Кто может нас Иисусом разлучить? ни меч, ни скорбь, ни ангелы, ни силы, ни жизнь, ни глубина, ни высота, ни время, ни течение, ни могила не отлучают от Господа Христа. Молитва на устах и аллилуйя за то, что Иисус не виноват.